Все, парни, загрузились. Все, можно гнать на Питер. Минус 11 на улице, 19:42 время. Подъехали к КПП на выезд. Уже шлагбаум открыт, уже документы у нас не спрашивают. Вот видите, фура пошла на разгон. Буксует вперед, едет назад. Короче, вообще не выбраться. Лед галимый, движение парализовано. Буксует. Видите? Пробую увеличить. Ни в какую. Буксует, ни в какую ему не взять. Движение парализовано, все обморожено. Не знаю, что там сама Москва нам покажет, но такая жопа, короче. Русский зима, козель. Он опять пошел. Толку с этого никакого. Пошел. Опа, хорошо так разгон-то взял. Ну-ка, так куда пойдет? Его еще видно. Все, приехал. Ветер сильный, смотрите, его прямо сносит. Его прямо реально сносит. Ветер в рожу. Дряга охереть, короче. Как где-то возле океана находимся. Не получается у коллеги нифига. А чем помочь ему? Чем? Не знаю. У меня 20-ка грузу. Я сам сижу, надеюсь на то, что все-таки меня хоть прижимать будет по чуть-чуть посильнее. Ну, может поменьше, не знаю, сколько у него груза, может вообще пустой. Как видите, по поддосу у него. Там и дороги-то нету, одна небольшой сугроб, блин, метет, переметы эти. Вот он опять буксует. А что толку-то? Сдавать надо назад. Блять, звонить 112, что ли, вызывать ГАИ сюда или что? Пусть посыпалка какая-то придет. Ну что за шутки-то, блядь? Подъема этот практически нет, он только так, чувствительный. Уже все. Вот опять пошел, пробует. Смотрим, что он там пробует. Парни, коллеги накидали дров под колеса. Вроде бы пошел. Высадимся, посмотрим, докуда он дошел. Машины не видно пока. А, встал. Встал все равно, да? Нет, встал. В повороте встал, ебать его рот.
не дошел. Он моргает. Попробую увеличить. Здесь прямо на повороте он все стоит. Короче, встал. Ключа. Зря, наверное, тоже надо было мне назад все-таки выкатиться, но... Да, парни, пиздец, приехали, да. Парни меня вроде как выпустили отсюда, давайте попробуем уже раскричить этот подъем. Оно продержит. Продержит, давай, идем. Бля, хорошо. Жалко коллегу, конечно. Спасибо. Ничего. Да, парни, дороги, блядь. Москва ебучая, блядь. Хорошо груженный. Я пустой бы сейчас тоже здесь бы сидел. Я вам говорил в предыдущем видео, что я, в принципе, груженный повеселее пойдем. Через 200 метров поверните направо. Вот здесь еще раз надо заезжать. Кабалис, я целый день такой хуйни насмотрелся, буксовался, набегался, ноги вообще в говно мокрые, блядь. Еще 800 километров. Херакать, блядь. Завтра выгрузится. Поверните направо. Прямо 1 километр 500 метров. Посмотрите, это автомагистраль. Это М2. Это М2 трасса, парни, посмотрите. Просто засада, блин. Это просто зато стоят. Пристроен. Будем импровизировать. М2 засрано. 7 километров. Вообще, даже не то, что засрано, она даже вообще не чищена. Ядрит батон. Чего уж говорить. Про какие-то другие дороги, блядь. Федеральная трасса. Сейчас уже сыпать перестал. Где хоть одну полосу бы разгребли? Нет, ни хера подобного. Еду швыряется с стороны в сторону, надо перестраиваться. У меня тут у них накатана одна полоса. Вот, мы тоже выходим в нее. Все, смотрите, почка.
Сидит. Мужик откапывается. С заправки не выехать на федеральную дорогу. Это позор нашей России. Это не стихийное бедствие. Блин, это, как всегда, мы ни к чему не готовы, нахуй. Это называется, вы просто, товарищи, ни к чему, как всегда, не готовы. Вон белое-красное впереди, смотрите, в полосы он носит его, как этого буксует. Не может в колею попасть даже, дружище. Я вижу, о, спасибо мне сказал. Правая полоса, ехать невозможно, в этой хоть выскочил, так видите, хоть он поехал. Как всегда, мы в России ни к чему не готовы. Налоги заплатим, дороги оплати, все оплати, бензин ваш в сумасшедшей цене купи, все, как у людей сделай, а тебе вот, единственное элементарно, зима, снег выпал, вы что, хотите сказать, то чистили? Да прошли бы сейчас 2 КАМАЗа друг с дружкой, и так тут бы вот это вверх хотя бы сняли бы. Я не говорю, что лед прям долбите до сухого асфальта, просто даже никто не чистил. Так это федеральная трасса, что говорить про другие дороги? Сейчас влево-вправо сверни на любую дорогу. Видели, вон там с Лукойла. Бензовоз выехать не может. Сейчас тоже шаг влево, шаг вправо. Все. Симферопольское шоссе. Охренеть. Это мы еще не пробовали останавливаться, тормозить. Может, сейчас, если нам где-то придется это сделать, мы еще узнаем, что там под низом, под этим снегом у нас. Сколько дней его тут накатывали. Зато по всем новостям покажут. Митинги, когда кричат Путин вор там, или кого-то там педофила какого-то обидел, блядь. Это не по... ну, всякую херню, блядь. А вот это обязательно покажут по телевизору. А потом покажут, как Россия выделила опять из бюджета, сколько-то там триллионов рублей, так как не хватило денег. Снега не было всю зиму, но денег не хватило на его уборку. И опять выделили триллионы, а у нас опять газ подорожает, вода, свет, хлеб. Потому что эти триллионы-то надо вернуть в казну, а они через все руки прошли. От того, кто выделил, от того, кто снял, и от того, кто главный бухгалтер. Каждый поимел с них. Только не мы. А мы вот едь как хочешь. Завтра 8 попробуй не выгрузись в Питере. 750 километров идет навигатор, покажет еще ехать. Чтобы на дорогу выехать, только сколько простоял сейчас, охренеть. И коллега там еще висит, сколько он там еще провисит. Поэтому, парни, вот такая вот дела. Сейчас еще подождите, Москву посмотрим, что творится там. Я думаю, там тоже ни хрена. Надежда одна только, что там машин побольше, хоть укатали получше. Парни, съехали мы с М2 трассы на 107-ю, ну на разворот, сейчас обратно вернемся на М2. Короче, как видите, на мосту все движение парализовано, тоже все крадется. Прямо у нас получается, что назад, что вперед, это у нас 107-я трасса. Мы сейчас просто под мостом проедем, уйдем опять на Москву, вот эта фурова там пошла. Хочется разогнаться чуть-чуть. Подъемчик. Посмотрим, что у нас получится по поводу разгона. Вот так, по идее, надо бы, да. Поверните направо. Видите? Здесь хоть посыпано на самом деле. Или из-за того, что стоит пробка, может, газом не растопили. Так-то снег тут темный, то есть посыпалка тут что-то старалась. Здесь еще переметы, здесь как вот, видите, он вдоль обочины у нас там сугроб. Ну, сейчас под мостом стоим, ладно, нету ничего. Короче, Москва относится к уборке снега лояльно. То есть, пока сыпет, они ни хрена не убирают.
Что, пролезем? Давайте разгоняться. Давай, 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 давай. Давайте разгонимся, попробуем взять этот подъемчик. Прямо 46 километров. А навигатор нам подсказывает до Москвы 46 километров. По 107 не пойдем, потому что все стоит. Там даже подъемы свои, плюсы и минусы. Ну нафиг. Смотрите, нормально идем. Подъемчик, поднимаемся. На блокировки сразу иду. Включены все блокировки, ну, в плане универсалы. Антибуксировочная это включено, чтобы буксовала лучше, чем она сразу вставала. Все, встаем. Делать. Наверное, не заедем, блять. С 20-кой назад пятиться вообще не вариант. Будем буксовать еще пока все тут не раскочегаем. Мне вроде зашли, парни зашли. О, блядь, пронесло. Вот мы вернулись на федеральную трассу М2. Стал Симферополь или как? Бля, опусти. Рации нету, так бы кликнул его. Вот, спасибо. Когда понимает, что я наверх иду, бля, притормозил, молодец, выпустил меня. Порвем аварийкой. Смотрите, все стоит. Так, семерки выходят. Все поймешь, блядь, где вообще колея, где обочина. Вот желтая линия, там мы по-любому по разгонной, получается, идем, да? Ладно, пойдем, где укатано. Так, блокировки вырубили. 46 километров, 45 до Москвы. Так, груженым ехать поспокойнее в плане того, что она хоть что-то шкребет. Вот считаем, от Подольска 10 километров только отъехали. Развернулись и идем обратно на Москву. В Москве посмотрим, что у нас там КАТ покажет еще. И уйдем на М11. И даже если там в одну полосу, я думаю, мы будем все равно ехать потихонечку. Посмотрим, снег валит до сих пор. Ладно, поедем, посмотрим, что будет дальше. Что, парни, въехали в Москву, блядь. Сами видите, короче, что ничего абсолютно не поменялось по поводу этого самого. Блядь, проскочил я, короче. Так, сейчас, подождите. Буксую. Блядь, катка шира, нахуй. Катка шира-то, блядь. За что ли надо? Блять, короче, проебал я поворот, по ходу дела. Посмотрим навигатор. Что меня видят все время прямо. Блядь, тут авария на аварии. Так, нам надо было... Сейчас, как мы тут стоим, надо было, наверное, все-таки на МКАД уйти. Которая у нас сторона ближе. Бля, МКАД-то все красное, короче. МКАД-то все красное, гемперная голова.
нас за улицей. Короче, давай. Какой нам лучше ехать? Так, в Москву нам объехать с этой стороны проще, да? Маршрут построен. Приготовились. Тишина на площадке. Не знаю куда, но маршрут проложил. Так, сейчас мы, короче, еще. Если нам... Блять, авария на аварии. Может назад нам? Смотри, вот я стою. Поскочила я с тобой. Поворачивать прямо. Смотри, если это тут. Короче, пробуем. А ты пока на паузу. А парни, блядь, стоим уже. Сколько время? Где? 23-27, блядь, Москва. Засыпала к ядрене фени, блядь. Стекло плохо. Замерзло. Это почищу. Попал, короче, еще в левый ряд, блядь. Вообще жесть, короче, блядь. Впереди мылят машины. Никому не подняться, хотя по Москве, наверное, все ездили. Тут таких подъемов-то сумасшедших нету, блядь, я не понимаю. Просто, блядь, положили болт. Нахуя нам надо пробовать. Встали по обочинам. Что, в зеркало гляньте. Вот спит. Этот уже все повыключал. Фонари херии, блядь. Все просто не стали дальше и пробовать, блядь. Поэтому все, стоим. Да, парни, блядь, пиздец, короче, это нахуй Москву, блядь. Если в Москве не убирают, то я не знаю вообще, короче, как дальше. Вообще просто. Еще водители, блядь, на самом деле, чайники на маленькие, блядь. Маленькие вон тоже в пробке стоят. А вот на грузовиках чайники, блядь, повключали и сидят, блядь. В интернете, блядь. Козлы, блядь. Потому нету даже, никто не пытается. Вот впереди стоит грядка машин, там потом есть на съезд дорога, она пустая. То есть метров 300 еще может сейчас смело ехать, и тогда распробка, давайте закроем ее нахер. Они стоят, я не знаю, что вы ждете, когда разгон вам надо, километровый. Так слева еще или едут, все равно маленькие пробиваются, они все эти места заполоняют. Смысл не вижу вообще, бараны, блядь. Снега, блядь, не видели, ядрит батон. Я тоже так встал, блядь, слева машина, справа, блядь, не выехать отсюда, она. Как-то бы мне бы в тот ряд протиснулся, я бы пошел, попробовал, блядь. Короче, не знаю, вообще не знаю. Сыкуны, блядь. Почему-то туда, в обратную сторону-то все едет, только здесь стало. Кто-то один или двое там впереди встали и все. Вот это стоит 16 регион, фары уже не горят, все. На ночлеге уже, блядь, парни, все. Потому что нам теперь, блядь, не выехать из-за них, похер.
горку им не взять. Короче, парни, пока есть возможность попробовать покемарить на руле хоть сколько-нибудь. Посмотрим, может что-то. Вот что, снег так валит, что фиг она что поменяется. Реально завал. Бля, рации нету спросить. Может там авария, конечно, какая-то. Еще что-то. Прям напрочь встать. Ну, не бывает такого, что-то не то. Вот она, Москва. Для москвичей. Ладно, парни. Всем удачи. Еще что-нибудь снимем.